Самуил Маршак. Где тут Петя? Где Сережа? Друг на друга так похожи, комаровы братья. Где тут Петя? Где Сережа? Не могу сказать я. Только бабушка и мать их умеют различать. Не могу я вам сказать, кто из них моложе. Пете скоро будет 5, и Сереже тоже. Петя бросил снежный ком и попал в окошко. Говорят, в стекло снежком угодил Сережка. Кто вчера разбил мечом чашку на буфете? Петя был тут ни при чем, а попала Пете. Доктор смешивает их. Так они похожи. Пьет касторку за двоих, иногда Сережа. В праздник папа всю семью угощал мороженым. Петя долю съел свою, а потом Сережину. Поступили в детский сад Петя и Сережа. Пете новенький халат выдали в прихожей. А Сереже говорят: жадничаешь больно. Получил один халат, из тебя довольна. Няня Петю без конца мягкой губкой мыла, чтобы смыть с его лица синие чернила. Смыла губкой полосу на щеке и на носу. Только кончила купать, весь в чернилах он опять. Няня мальчика бронит: Петя, это что же? А Сережа говорит: няня, я Сережа. К парикмахеру идут Петя и Сережа. Петю за руку ведут, и Сережу тоже. Парикмахер через миг Петю наголо остриг. Голова его теперь на арбуз похожа. Только вышел он за дверь, в дверь вошел Сережа. Парикмахер говорит: ты ж недавно был обрит. Я еще твоих волос не стряхнул с халата, а уж ты опять оброс. Вон какой лохматый. Видно, волосы растут у тебя за 5 минут. Парикмахерских для вас хватит ли на свете, если в час по 10 раз стричься будут дети? Вот однажды к ним во двор перелез через забор озорной мальчишка, Перепелкин Гришка. Гришка – парень лет 8. Этакий верзила. А пред младшими детьми хвастается силой. Говорит он: эй, мальки, побежим в перегонки. Объявляю летний кросс от крыльца к сараю. 3 щелчка мне дайте в нос, если проиграю. Или я, ребята, вам 3 щелчка на память дам. Любит Гришка обижать тех, кто помоложе. Но согласен с ним бежать комаров Сережа. А уж Петя Комаров у ворот сарая притаился между дров, Гришку поджидая. 1, 2, 3, 4, 5. Гришка бросился бежать. Добежал он чуть дыша, обливаясь потом, и увидел малыша, подбежав к воротам. Был он очень удивлен, даже скорчил рожу от того, что принял он Петю за Сережу. Слишком тихо ты бежишь, говорит ему малыш. Сядь-ка, длинноногий, отдохни с дороги. Не хочу я отдыхать, побежим с тобой опять. В 10 раз быстрее бегать я умею. Ладно, Петя говорит, добежим до дома. Кто кого опередит, даст щелчка другому. 1, 2, 3, 4, 5. Гришка кинулся бежать. Все быстрее мчится он в припрыжку. А Сережа у дверей поджидает Гришку. Ну-ка, Гришка, где твой нос? Проиграл ты этот кросс. Говорят, что с этих пор не ходил ни разу к братьям маленьким во двор Гришка долговязый.